Друзья, всем привет! Сегодня вот такой вот зимний денек. Снега еще нет, но уже небольшой такой снежок есть. И сейчас мы с вами будем разжигать костер с помощью очень хорошего материала. Это береста. Видите, я немного нарвал. Сразу скажу, что береста нарвана не из живых деревьев, а с сухих, упавших. И вас призываю тоже никогда не портите их, живые деревья, потому что есть много сухих, для чего портить. Итак, береста — это самая лучшая растопка. То, что эти тряпочки всякие там пропитанные там маслом, еще чем-то, все фигня. Зачем это делать? Береста. Вот смотрите, для этого нужна нам зажигалка, береста и вот такие мелкие палочки. Когда это все разгорится, тогда будем подбрасывать то сначала мелкие палочки, а потом они начнут разгораться и будем подбрасывать большие. Итак, поджигаем. Видите, как горит? Это береста, она сырая, это не... в смысле, она лежала на земле, это не просушенная дома. Вот я ее только что нарвал, там недалеко лежит береза упавшая. Вот с нее нарвал, видите, как горит? Вот. Сейчас она разгорится, я включу, буду подбрасывать палочки, увидите, как это все будет загораться. Итак, береста уже хорошо горит. И мы с вами подбрасываем палочки. Вот такие небольшие палочки. И сейчас увидите, как это все загорится. Напоминаю, что береста и эти палочки, кстати, они все сырые. То есть они найдены на земле. Они не на болоте, конечно же, найденные, но тем не менее. Они довольно сырые. То есть лучше, если у вас есть возможность, такие, есть на деревьях сухие небольшие веточки. То есть на живых деревьях или сухих деревьях, но веточки сухие, именно что они сухие. Там видно, кора уже подставала. Вот собирать именно такие веточки для растопки. Потому что то все, что лежит на земле, оно все сырое, насквозь. Потому что оно впитывает влагу, как губка. Особенно если уже гнилое такое, трухлявое, так оно как губка, как поролон впитывает. А если на дереве оно стоит, то есть оно так не... разве что дождь недавно пошел. А так оно намного лучше. Вот именно такую растопку лучше брать. И вот как видите, вот это... то есть с одной спички я себя спичками сжал, но у меня зажигалка. И оно уже горит. Там уже хорошее тепло, вот увеличим даже. Видите? И сейчас буквально минутку, 2-3, и можно будет подбрасывать уже большие палки. И оно уже не потухнет, даже сыроватые. У меня есть более-менее сухие, но даже сыроватые. Вот такой способ, это самый простейший, на мой взгляд, и самый лучший способ розжига костра. Все, если видео вам понравилось, ставьте лайк, пишите комментарии. До новых встреч на канале. Всем пока!